Движок только завел, холодный. Черный здесь. Это вода. Всё целое. Насос поменял полностью с шлангами. Насос 10 тысяч. Насос был шланги 10 тысяч. Насос оригинальный поставил. Сколько там? 26 тысяч. Да. Фильтра полностью. Аккумулятор новый стоит. Да, 77 лампы. Все, амортизатор, все новое. Все нормально, масло, все. Масло минимум. Масло давно 5 на 40. Тойотовский оригинал масло. Все. Целые резинки, все на месте. Ножки, все целые. Удары ничего нет. Радиаторы все целые. Все резинки на своих местах. Все без проблем. Вот так как раз на газ перекупать. Газ автоматически подключается. Движок прогревается вот так, с 30-40 градусов.